Что вы говорите, чтобы я мог в министерстве это показать? Если вы в этот институт, есть. если у меня есть что? Вызов приглашения на, на сессию на это самое. То есть по другому, книжка, по другому без вызова. Учишься. Если мне не направили вызов, по другому я попасть в институт не могу. Нет, Правильно? у тебя есть студенческий. У тебя пять документов. Любой из пяти документов является твоим удостоверением нет. личности в этом заведении. Нет, пожалуйста, за двери ты. Вы меня не тыкаете. Я аспирант этого института. Ну покажи, что ты аспирант. Я еще Пожалуйста. раз говорю, в этом институте у администрации есть только договора. Пишите, я выйду. Ты же уже учишься с сентября. Я здесь учусь три года уже. тем более три года. Первую смену все мы Пожалуйста, в отдел кадров. Выходили, заказывали. Ну так пойдемте закажем в отдел кадров. У них все документы есть. Кто в отделе кадров сейчас? Кто у нас? Так пойдемте в отдел кадров. Так почему вы до этого не зашли и не А потому что до этого такой системы не было. Почему-то вчера я на заседании кафедры присутствовал спокойно, а сегодня он неспокойно. А почему протокол полиции не указал, что какой-то дебош? Полиция указала, что нарушение честного порядка не было. Это не, ну вот вы говорите, что ну, это не мы ся... Вы не принимаете никаких процессуальных но решений. Если Пойдемте вопрос, в отдел того, кадров. Покажите, пожалуйста, протокол полиции. Потому что устроен какой-то дебош. В отдел Даже кадров мы проходим чего, или нет? Для чего я сюда вызвать? Ну, Зовите кого-то из отдела кадра. Будем писать заявление, делать пропуска, раз нужен пропуск. Правильно? Все документы есть. Зовите. Будем, значит, восстанавливать документы. Мы сейчас находимся в Харькове, проспект Московский, 75, в

Смотрите, в чем ситуация заключается. Я являюсь аспирантом этого института, кафедры права и европейской интеграции. Я три года здесь уже учусь. С сегодняшнего дня ввели какие-то секретные пропуска, о которых мы не знаем. Правильно, правильно. Мне говорят, что в этот институт теперь можно попадать, в этот институт можно попадать, студенческих аспирантов нет в этот институт можно попадать только по каким-то секретным пропускам. Поэтому вот позвали вас, чтобы вы выписали какой-то... Вы так я тоже впервые слышу. До вчерашнего дня я спокойно сюда проходил, все меня знают. И этот молодой человек меня тоже, ну не молодой уже, тоже знает. То есть это личное месть, я так понимаю, директора. Мне нужен пропуск, как человеку, который имеет отношение к этому институту, чтобы я мог спокойно пойти на кафедру и решить свои вопросы. Вы общаетесь здесь с отделом аспирантуры, сектором аспирантуры у нас? Общаюсь. Ну, Направили к вам. К ним, и они... Я перезвонил. Владиславу, который отвечает за документы мои, он сказал, что обратитесь, пожалуйста, Но либо... Дело в том, что пропускной режим, существует в институте для слушателей, аспирантов нашего института все документы готовит сектор подготовки науковых кадров. Правильно. А как я могу подать заявление или что-то что, то еще сделать, если меня не пускают даже в сектор подготовки кадров? Ну, то есть... Извините, Владиславу Николаевичу, он же с вами общается. Я позвонил. Что? он отказался с вами общаться? Нет, он сказал, что распоряжение лично Беловой, поэтому все вопросы к ним. Мне подобное неизвестно, извините, я, наверное, не смогу вам помочь. То есть меня в этот институт за мои же деньги уже сюда никто не пустит? Да, ну объясните мне процедуру, как я должен сюда попасть. То есть должен вызов какой-то прийти или что нам нужно сделать? Переговорите с Владиславом Николаевичем. Так он не решает эти вопросы, он ну, еще раз говорю, он сказал, что это решает директора и его заместителя. То есть, либо Ну, А меня сейчас направили вот охранники в отдел кадров. Куда же вы ушли? Все. Я студия. Дальше вы советовали вот, обратиться в отдел кадров. Отдел кадров направляет меня يمكن, дальше. Сотрудникам пропуск отдел кадров, а по аспирантам подает, правильно э, отдел Хорошо, как попасть в отдел в, по аспирантуры? То есть надо записать запрос? У меня его личного номера нет. Вот, охранник пусть позвонит. Это его должностные обязанности. Правильно вызывать, если кто-то кто-то приходит. То есть получается вы, вы были друг другу. Пропуск, когда поступали в аспирантуру, должны были там когда вы поступили. Вы сейчас придумываете, пропусков у аспирантов нет. Показать вам, как это выглядит? Покажите. Значит, мне не выдали этот пропуск. Но, ведь вы, должны, вы, должны, были об этом говорить тогда, когда у вас был свободный вход? Три <как> года этом? у меня был свободный вход, а именно со сегодняшнего дня входа, входа, а, входа и свободного нет. Уже две недели, что вход только по пропускам. Почему-то я вчера был на заседании кафедры, и меня нормально пустили. Но у меня здесь не было ничего по этому. Вот, а поэтому, 3, смотрите, есть а вот. касается всех. Мне все равно чего на касается. Есть процедура. Правильно, есть процедура определенная. Мне нужен пропуск. Мне все равно, кто его выдает. Потому что я учиться здесь без пропуска, в сложившихся обстоятельствах, не ну, смогу. Не а это что-то меняет? То есть не меняет понятно. механизм? Ну хорошо, так объясните мне, что это для меня меняет? То есть я не могу попасть а у вас на кафедру? Пропуск, чтобы зайти сюда. Я вас хорошо. Уважаю, я вам не могу. Вот, то есть вы вот тоже есть. переводите как стрелки хорошо. и говорите, вы что не даете. Я у меня что это все сотрудники, просто они все на морозе. И как он выглядит, что он есть, Пропуск является собой документ, который вы студент отбираете. Ну, есть, есть. есть. Ну покажите, покажите, пожалуйста, А вы, вы видите. Сотрудник полиции, чтобы так. я вам документы если показывал. Покажите что мне, просто чтобы я видел, вас хоть вас как он выглядит. Ну покажите. А есть. Хорошо. Я рад за вас, что у вас есть. Покажите мне, у меня его нет. У меня его нет, у меня проблемы. Мне нужно решить проблемы на кафедре, когда будут заседание. А я об этом не знаю. А чтобы об этом узнать, я должен туда подняться. А меня вот не пускают. Логично. Вот. То, а что я хотелось узнать. То есть то, что вы умышленно все выдаю? в сговоре Но пытаетесь у вас меня есть не телефоны. пустить. Так у вас Почему тоже нет? есть телефон, вот там должен быть телефон, Просто вы можете позвонить. Вы посмотрите Там на сайте телефона дела аспирантуры и обратитесь туда. Он у нас на сайте представлен. Но у вас же есть телефон, как я вижу. Вот посмотрите на сайте. Ага, на сайте мне нужно Прису посмотреть. Вот, а если уже а, упражнение нельзя получить. А, то есть отсюда я не могу, да? У вас, я смотрю, я нет телефона. Не знаю. так позвоните или на кафедру, мы узнаем. А вот, а вот сейчас я вам подскажу. Отсюда, с этого телефона? Да хоть с этого телефона. Позвоните тогда даже нет. Пусть женят преподавателя. Перез... Вы три года учитесь. Величка. Величка, Лариса Юрьевна, вызывайте. У меня ее телефона нет. Позовите, позвоните на кафедру. Величка, Лариса Юрьевна, я вам говорю. Начальник кафедры, правая европейской интеграции. Звоните. Да не, ну надо же просто завершить этот весь цирк, который они начали. Я не хочу, чтобы меня просто за дурака держали. Но, вот, если но сейчас говорю, по ей, покажите код, Давай покажем, что он есть. Но она его не показывает. Она но не есть, она его не показывает. То есть есть секретные пропуска, которые никто не видит. Ну да, Те, по типа, которым можно пройти через черный ход. Да. Да. А вы можете позвонить человеку, который заведует аспирантами? Ампиратами? Да, она сказала, а, что с июля месяца он закончил аспирантуру. А Он можно... не учится. Не учится? Да. А вчера что происходило? Да. Семинар для... О, а ну повторите еще раз. Вот я чтобы хоть понимал. А с и... сказал, с, сказал, хоть с июля месяца какого? Не знаю, может, не за него сказали. Не, скорее всего, за меня. А ну скажите. С июля месяца. Так вам вы позвонили, сказали, а мне не сказали. Позвоните, пусть мне скажут. Так его отчислили или не отчислили? Покажите документы. То есть это самое бы в судебном порядке образовать. Так отлично А вы будет будут знать о вашем позоре Который вы здесь устраиваете Позорники А вас еще Академия больше людей видело Называется Ильичка И что? Ильичка кидалась на студентов Ильичка кидалась на студентов Так что, я отчислен, да? Это кто вам сказал? А, кто-то вам сказал? Кто-то из сантехников? Которые бросались, нет? А Кто? Ну кто? А кто там был? Да. То есть, наверное, насколько я понимаю, вы будете включать дурачков здесь до последнего, да? Если ты включаешь. за три года телефон преподавателя есть ну как вы общались три года и у тебя нет никаких связей? за три года есть порядок они мне не жены и не дети я с ними в телефонном порядке а ты все знаешь у меня есть друзья или у меня нет друзей главный сплетник Твоя задача впускать или не пускать ну, и звонить. Я не оскорбляю, я тебе говорю, что со мной так разговаривать не нужно. Будете включать из себя дурачков, вы делаете по процедуре, а не по выдуманному. Вы сидите здесь все, дурачка валяете, улыбаетесь друг другу, повыдавали друг другу какие-то там непонятные указания, да? Я очень надеюсь, что вот мир очень есть. Так, так у нас такой же есть. Можно мы тоже пройдем. У нас тоже пропуск есть. А какая разница? Так у меня тоже фотосессия. Видите, я красивый пришел, жених все это. Ну так у меня тоже такой же пропуск. Может, я тоже пройду? Не его позвать, что пусть тебе покажет? Так а почему вы сразу не потребовали пропуск? Ну есть пропуск. Он с утра уже шестой раз заходит. А вас тут Рада меня в прошлый раз приглашал. У меня есть видеообращение даже. А, помнишь, да? да видео нет? Есть. Официальное заявление. Серьезно? А, ну понятно. Ты же приглашал его. Что, не помнишь, на видео? На, на, на видео. Есть, да. Ты же приходите еще снимать, у меня мало видео. Видео сюжет снимать. Нет? Не было такого? Кто здесь? Видео залезь. Да.